рукам покупкою и продажем старинных речей. Всем приемного красная статуэтка фигуристка. Это у нас артизм. Заплатил там. Женские часы. Но хочу заметить, проведать проведена она достаточно. И приняла решение продать за 100 долларов. Друзі, усім привіт, слава Україні, сервантік на зв'язку. Вас чекає цікаве та динамічне відео. В цьому відео я поділюся з вами своїми знахідками, що мені вдалося купити по антикваріату та предметам старовини. Також я поділюся своїми. Продажами, що мені вдалося продати дорого. А такі продажі були. Хто вперше на моєму каналі? Мене звати Владимір. Я автор каналу Сервантік. Я займаюся пошуком, покупкою і продажем старинних речей. Всім приємного перегляду, погнали! Друзі, отримав посилочку. Тут шове. І маска. сплатил за шововую маску 800 гривен. еще отримал вот такую кучу годинники и ориенты и Швейцария Ориент. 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 не потяни, потяни. Приємно. Приємний бонус, друзі. Це людина зі мною розрахувалася. Ось така сума. Приємна. А я думала, підписник подарувала. Донат від підписника. Ось така приємна посилочка. Так, друзі, приїхали до Києва. Жіночка залишила нам сумочку, сама пішла додому. Там кое що ще принести. А що це, це Анют? Це серветка якась. Ага, а, це. Ага. це ага. Ліч. Угу. Так. Рибка. Це якась шапка. Бережный. Дічка у нас цікава. Не бачив такої ще? А, а не бачив таке. Ціленька. Це у нас, навіть не знаю. О, козлик теж крутий. Клас. Козлик гарненький. Клас, клас, статуеточки yes. супер. Угощення. Це послуг. А, и иконка. Так, друзья, иконку я давно предлагал за нее 100 долларов. Людина подумала и приняла рішення продати. Ось такая иконка. Тут такий цікавий сюжет. Это срібло. 84 проба. Бачите, тут рік 1893. Ось така цікава іконка. Так, Анют, можна подивитися в голову? Да. Так. Це фінціанська скупка. Чешська біжутерія у нас. Є потери, звісно, але це можна щось змінити. Уже є в мене донор, так. Раз, два, три, четыре без потерь, да? Mm -hmm. Не, ну тут тоже еще Не, клеилось. потери, там, да. да. Ага. Так, что там далее? Все это такие вот Все, да? А там снизу ничего нет? Ничего, ничего, в нами, в нами. ничего не место. Якось так. Якось так. Триста гривень у вас решта на карте так, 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 так. А может это, да, скинуть на карту? Да. Ну, возьмите. Так, 700 гривен. Елео 44,2. И Мельхиор. Приємного. Так, ми кушаємо узадній хаті. А ось бачите, далеко наша півочка стоїть. Друзі, ми зараз у Києві. Ось там метро Лісова. Дивіться, який страшний дом, будинок. Капець. Радянська архітектура. Це жесть, аж жутко. жутко. Невже це колись було красиво, друзі? Напишіть свою думку по поводу такої архітектури. що скажете. Мені, то жутко, очень жутко, как какой-то некрополь. Друзі, прошу хвилиночку вашої уваги. Тисніть паузу. Уважно прочитайте. Це перелик речей, які я купую. Фото можете вислати на Viber чи на Telegram. На лайфі в мене месенджери. Якщо ви живете в Київській області, виїзд на дом. Якщо ви живете десь в інших областях, ви можете скинути фото ваших речей на Viber. Ми домовимося ціні і ви вийшлите їх поштою. Друзі. І що ж мені вдалося купити? Так, ну почнемо з цього. Купив об'єктив Helios 44 2, в гарному стані сплатив 400 гривень за нього. Ну, купив разом з фотоапаратом Zenit, но сам Zenit цінності не представляє. Я їх продаю по 30 гривень за тушку. Так, і у того ж чоловіка я купив вот отакий. Набор мельхиора. Купил за 300 гривен. Тут комплект должен был быть с 24 приборов. Но, к сожалению, трех вилок не хватает. Но, тем не менее, за 300 гривен неплохая покупка. Разом за все сплатив 700 гривен. Так, и далее. За все это я сплатил. 4,5 тисячі гривень. Навіть не 4,5, 4600. Я сплатив 100 доларів і 500 гривень. Так, почнемо з ікони. Назва цього сюжету Покрова. Ну, на жаль, є тут скол, бачите, і тут невеликий скол. Дефект. Сюжет очень интересный, востребованный. Вот, видите, тут проба, рік, 1891 год, рік, 84 проба. Я до цього був у людини на адресі, запропонував одразу за ікону суму, людина не погодилась, потім пройшов час, людина подумала, і, в принципі, це був февраль, февраль місяць. І з февраля, зараз сентябрь, в принципі, за 7 місяців чоловік созрів, і принял решение, ну, продал за ту сумму, которую я предлагал. Так, также сюда, в эту сумму, включительно такой кувшин входил. Вот такая прекрасная статуэтка-фигуристка. Это у нас артель. Интересная фигурка. До этого мне такая ни разу не попадалась подкорректируйте в цене, потому что я на Виолите проходов не нашел. То есть, понаходил там, что торги завершены, но в проданных не нашел. Сколько такая может стоить? К сожалению, вот тут на левой ножке есть или заводской, или бытовой скольчик небольшой. Как даже запил, я бы сказал, не скольчик, а запил. Ну, тем не менее, это не критично. Вот такая красивая фигурка. Фигурка интересна тем, она как бы в таком положении, как будто двигается на льду. Очень необычная. Редкая красивая фигура. Посмотрите, какая детализация в раскрасе лица. Очень качественная. И вот, интересная работа. Так, вот такой Васильковский козлик. Может и не Васильковский, может и не козлик. Друзья, поправьте. Часто я говорю, что Васильков изделия. И вы меня поправляете, что это не Васильков. Ну, думаю, в этот раз все-таки Васильков. И немножко бижутерии. Такая брошка без потерь. брошь. Вот на этой броши есть потери. Это что-то современное. Вот интересная брошка, но тоже есть мелкие потери. Но такие, такие бусины я, скорее всего, найду. У меня есть доноры. Очень красивый синий цвет. Ну, и тут больше ничего такого, чтобы было достойно вашего внимания. Как-то так. День считаю очень плодотворным, друзья. Пишите в комментариях, что скажете по закупке, по ценам, по находкам. Так, друзья, очередная партия часов японских. Тут у нас все ориенты получил я посылочку от часовщика, менял стекла, несколько моделей купил у него. Так, ага, и одну забрал у своего часовщика в Борисполе, они были на диагностике. Вот такая интересная модель, продал на Etsy, скрин продажи прикрепляю. Так, чем интересна эта модель? индикатор даты и индикатор дня недели в разных частотях циферблата. Это как бы механизм более сложный и более редко встречается модель. Вот, допустим, к примеру, вот на эту модель вы видите, да, здесь все вместе, дата и день. И таких моделей у меня вот сейчас на продажу поступит вот одна, Такого же образца. Вот вторая. Такой серебристый ориентик. Интересный циферблат. Купил я его у своего подписчика. За 900 гривен. Но обслуженный человек сказал, что обслужил их, заплатил там немаленькую сумму только за обслуживание. И потому такая высокая цена. Да, действительно, я проверила не полностью на точном ходу. Все четко. Так, такой у нас ориентик. Это я купил пару вот таких ориентов у своего часовщика. Уже с, с замененными стеклами. Стекла в идеале. На родных браслетах. Заплатил 1600 гривен за пару. Такой ориентик. Тоже черный циферблат. И этот ориент я тоже купил. На барахолке прошлой тоже за 800 гривен, по-моему, забрал. Кнопка здесь не работает. Вот как-то так сейчас буду выставлять на продажу. Вернее, не сейчас, а в скором времени. Сейчас еду по адресам. У меня на сегодня 5 адресов, друзья. Будет выходить опять крутое видео, интересное, где я на адресах закупаю предметы старины. Порой попадаются редкие экземпляры. Не пропустите новое видео. Друзья, и швидко пройдусь по продажам. Продал такую картину, продал на Violete за 650 гривень. Это у нас так называемый сельский примитивизм. Такая простая совершенно рамочка простенький такой сельский мотив продал за 650 гривен продавал я эту картину три года три года назад в 2021 году летом я ее купил ага. ага. и еще продал вот такие часики тесот женские часы. Такие достаточно увесистые. Интересная модель. Это у нас кварц. Часы на батарейке. Но ну, несмотря на то, что они на батарейке, механизм достаточно там качественный. Видите, браслет такой достаточно надежный и качественный. Чувствуется по весу, по металлу. Вот видите, такая моделька. За 150 долларов я их продавал на эти 10% была акция. Продал за 135 скрин прикрепляю. Продал художественную литературу из 90-х в 90-х. Такие рассказы были очень популярными. Так, что у нас здесь написано? Машина любви, суперплоть, поцелуй смерти, мадам. Ну, вот такие как бы рассказы. Продал 5 книг за 300 гривен. Друзья, также продав лампу НКВД. Вот такая интересная лампа. Продал на Виулите за 700 гривен. Почему так дешево? Была проведена реставрация. Видите, здесь есть трещина. Но хочу заметить, проведена она достаточно креативно. Мне кажется, она выглядит стала даже интереснее после такой реставрации. Чоловік, видите, прикрутив такий елемент алюминиевый. Очень органічно він смотрится на ней. 700 гривень на віоліті. Друзі, обов'язково підпишіться на канал, протисніть вподобайку, коментуйте. А я для вас і далі буду намагатися робити цікаві та познавальні відео. Всім добра, слава Богу, слава Україні і слава ЗСУ!